Високе мистецтво, так зване. Я вважаю, що зараз зовсім інша культурна парадигма. І фактом мистецтва може бути абсолютно різні витвори. Після Дюша... Марселя Дюшана, який виставляв як редімейдаб'єкт в галереї Писуар, це велике питання, де високе мистецтво, де низьке мистецтво. Стосовно того, чи конвертується порнографія в мистецтво, іноді так конвертується. Але чесно кажучи, тут різниця існує, ну це ну, ну не знаю. а... а... Те, что есть а, порнографическим, примитивным, оно на тебя не влияет, оно скорее кич, чем мистецтво. Тут разница между мистецтвом и кичем, мне кажется. А между высоким и низким. А вот Элементарно. Ну, Сначала Леша. Давай, Леша. Наташенька, Леша Наташенька, не в остроумие дело. Я хотел бы сказать, что вот эта массовая культура, реклама, это же коллективное бессознательное. И нашему коллективному бессознательному, вот мне, не хватает там в рекламе секса. Секс – это энергия. Вот смотрите, я историк искусства. Сто лет назад, город Венеция, мой любимый город, там была такая маркиза Казати, вот на вас похожая, рыженькая такая, очень сексапильная. В полночь Каждый день, ночь, в полночь она выходила на Сан-Марко абсолютно в костюме Евы. У нее был леопард на поводке и два нубийца-телохранителя, вот Слава таких, как вы, Дима Роковых, качуга. за ним. И об этом yeah. пошел слух. Коллективная бессознательная Венеция очень волновалась толпы валили увидеть малкизу Казати. Каждую ночь она гуляла Ой, по самолётам. Как ну, она зажигала всю Венецию. Нам вот этого не хватает. все такое вялое Кстати, очень, и фаигинное. Очень интересная очень. тема. Настоящий как бы, секс как бы, в натуральную Леги, причину, или миф сила. об этом сексе. Вот смотрите. Да, что что, что интереснее? Голый, голая женщина в шубе или разговоры о голой женщине в шубе, которая там каждую вот, ночь... Когда я был что маленький, по да, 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 подолу ходила такая <с> о природе сексуальности. Наталка, как ты уважаешь, чем нас порадует Евген Минько? Женя всегда нас радует парадоксами. И думаю, на этот раз парадоксами о сексе нас порадует Минко, который, как всегда, будет неожиданен. Сексуальность и смерть – главная тема величайших произведений искусства. Но в политике у сексуальности совершенно иной статус. Сексуальность, очевидно, не входила в число важных политических факторов для немцев, избравших своим канцлером Ангелу Меркель, или россиян, избравших своим президентом Дмитрия Медведева. И хотя отечественные высокопоставленные чиновники попеременно уличают друг друга то в педофилии, то в гомосексуализме, их ежедневная политическая деятельность больше напоминает маргинальные сексуальные практики – зоофилию или капрофагию. Между тем, спикер Верховной Рады недавно напомнил нам, что политики – это тушки. И, вероятно, он имел в виду, что его коллеги – это биологические единицы, которым не чужды никакие биологические радости. Какие именно узнаем в ходе нашего репрезентативного социологического опроса. Я в украинской политике заметил один процесс, который меня вначале дико давал задуматься. Почему наши политики, вы заметили, сколько целуются при встречах? А потом, через 10 минут, это не мешает им приходить на нечестную борьбу. На нецензурные отношения, вплоть до. Ну все целуются. Ну все целуются. Ну все целуются. Я говорю, что не целуются, мужики. Ну пожалуй, руку это, я с друзьями. Я могу вам поцеловаться с самыми близкими друзьями. И то, когда мы долго не виделись, прижали щеками, хватит там, два по какому-то обычаю, три по православному, мне все равно. Так вот, мне дал один умный человек. Ответ. Они ненавидят друг друга настолько, чтобы начать общаться, им нужно просто пробить вот эту ауру заведомой не... ненависти друг к другу. Но вы знаете, для исполнения рабочих обязанностей сексуальность точно не важна и не имеет к этому никакого. В принципе отношения. Для людей сексуальность политиков не имеет. Вот абсолютно. Меня, честно говоря, удивляет тенденция на украинском телевидении современном уходить максимально в желтизну. То есть, если мы сейчас будем смотреть новости основных украинских каналов, то мы видим не э, освещение каких-то судьбоносных политических событий, а рассказ о том, кто в каких туфлях, извините, пришел, кто какую сумочку себе приобрел или каким мобильным телефоном пользуется. Но это Ну, это вы сказали, не я. Я считаю, что людям это абсолютно неинтересно. Интимные вещи не должны ставать чем-то буденным. Ну, скоро ну, просто, знаєте, скоро, якщо так буде розвиватися, ну що ми скоро будемо мати. Кабінки для задоволення там, раптово виниклої сексуальної потреби прямо на вулиці, до цього суспільство йде. В даному разі, скажімо, натяки красиве тіло, да, яке використовувалось завжди в мистецтві. Подивіться, я, коли в Луврі був, я не міг відійти від трьох грацій. А, невеличка зовсім скульптура. Але це краса, це краса, це краса. І в, в даному разі будь-яке мистецтво повинно, на мою там скромну думку, в людині, можливо, я більш патріархальний, ніж багато хто, не пробуджувати низмені інстинкти, а навпаки, тягнути до чогось до краси. Я сюда очаровательную совершенно э, одну журналистку. Но я вам хочу сказать, что на самом деле, вот у меня был приятель, он был очень известный телеведущий. Почему был он? И есть, слава богу. Я помню, когда он был на пике славы, к нему мы заходили в любой ресторан, к нему бросались там толпы девчонок. Все хотели с ним сфотографироваться, подписать. Сейчас он уже не такой известный, но прошло время и так далее. И где толпы девчонок? Мы заходим, он косится по сторонам, но девчонок нигде нет. Девчонки как бы игноре проходят мимо. Итак, я натовпы человеки БОЛЯТ Суламиниевым. Литвицкую. Да, и мой вопрос. Падают и заходит у нас бу в Будет в том как раз. Здравствуйте, Соломи. Доброго дня. И мой вопрос к вам состоит в том, что способствует ли вот это вот, знаете, успех творческий. Вот вы работаете на телевидении. Скажите, пожалуйста, вашему успеху среди мужчин способствовало то, что вы начали появляться на экране? Ну, скажімо, ми навіть не розказуємо, а показуємо, скільки телебачення це переносів mm -hmm. картинка, тому там ще більше це все видно. Але ну, є такий парадокс, коли, наприклад, можливо, в житті ти відчуваєш оці імпульси людини, відчуваєш її, якусь чарівність. Через картинку це передати дуже складно. Немає оцих от якихось флюїдів. Я не знаю, це парадоксально. Ну, зокрема, мені дуже часто навіть казали, що я, можливо, на екрані краще виглядаю, ніж в житті. Неправда. Кого ти слухаєш? Нет, ну, есть разные думки, и, в частности, там Ті, хто працюють в телевізорі, вони звичайно передовсім мають гарно виглядати. Це їхній, в принципі, як карта успіху, їхня козирна карта. Це однозначно калічно вигляд... там років тому назад, я не помню там буде два назад. Савік Шустер був названий одним з глянцевих журналом самим красивим мужчиною України. Я очень удивилась. Как ви вважаєте? Це втошу дві сам. Я тут я, я сам подумала, яка ви ж остальные мужчины України, чорт побери. Ну як вважаєте? а це тому що что... він он был одним із популярних ведущих? Кілька років в нас навіть там були. Журнал Піліпта і та сама сказати. персона журнал серед жінок. Живо «Перепутав» – Це абсолютно нормально. Хотіти знаменитість. Чим знаменитість як сексуальна енергія, це те, що працює як сексуальне для людей достатньо в собі невпевнених, примітивних, які, які мають мало досвіду і мало вибору. Для них знаменитість є бонусом сексуальним. Дівчата, а що журнал збуд? обирав. Це читачки журналу брав, прості тьоті-моті. Дівчата. Для них не це сексуальне, повірте мені, ж. дівчата, що найкраще найкраще тільки інтелект найкраще в постілі знаменита людина, коли вона для тебе не знаменитість, коли вона для тебе просто людина, тоді вона з нею кльова в постілі. А коли вона ти знайомишся з нею як знаменитістю, вона щось таке тобі покаже потім. Коли людина успішна, от зараз згадати, якщо там, наприклад, всіх знаменитостей да, на котрі, котрі к, е, конкурували свого часу, наприклад, там Пугачову і Софію Ротару конкурували, але про кого. Про чиє особисте життя найбільше розмовляли про Погочовин, ну, От, відповідно, що хто вміє заходити співати. Головне Почу, не перейти цієї еколога? межі, щоб це не було вже Право, пошло і вульгарно. Тоді, ой, ой, ой. звичайно, це вже а буде шкода й прикро. Чому, ні, ну фломійка, вона вульгарність зробила своїм головним коником піару. Ти що? Тільки від неї, вперше, в за радянські часи були почути брутальні слова. Ну тобто, той же самий, той, той самий мат. Ну так теж можна. Брутальність теж може бути одним з. Другое дело, что вот возвращаясь к успешности, да, остается как бы в сухом остатке то, что как бы нам это ни было неприятно, но а конкурентность, она играет огромную роль. Успех сексуальный и желаемость публичного человека очень во многом зависит от того, какое количество самцов или самок хотят этого человека И это ну, страшно покрыти... влияет на общий градус Младшенко, Давайте уже, уже в студию Пр... Кликать головного самца Нашей программы <реж> <сéleles> <сéleles> Не так, не так, да Секс символы и сексуальность Об этом мы поговорим с очень известным актером Это Андрей Бурлунский, Бурлунский. Как оно, самец скажи Скажи и <and interrupting> Самец, да как живется? Скажи, все супер, вот так. Нормально. Даже страшновато, что ты вот с вот таким и как образом подальше так? от меня. Это почему? Тут заняты месяцем и домовились. Андрей, поскольку идеально вы очень легко Так на на образ секс-символа такого, я хочу вам задать вопрос. Смотрите, ведь понятие секс-символ появилось, в общем-то, сравнительно недавно, да, там сто лет назад вообще никому не пришло в голову объявить кого-то. А, вот запросил секс-сим. Один из первых. Секс-символов, которые как бы знают там, там мировой кинематограф, это Рудольф Валентина, который, в общем-то, стал секс-символом благодаря своим э, внешним данным, благодаря своему таланту, благодаря тому, что называется секс, потому что в нем это было. Следующий этап, Я меня сам... лично страшно возмущает, оказалось, что не обязательно быть сексуальным, достаточно создать просто миф. Да, я как журналист с этим сталкиваюсь очень часто, потому что встречаясь с некоторыми актерами, была потрясена совершенно. Ничего вообще, как бы секс в этом чеке даже не ночевал. А я тебе хочу сказать, да. что когда-то ко мне на интервью пришла Маргарита Терехова, которая пришла с грязными, с жирными волосами, абсолютно замухрышная, замухрышка, я не знаю, как еще ее назвать. Я помню, когда включилась камера, и эта женщина вот такого росточка с вот такими тоненькими чертами лицами и с вот этими тремя волосинками, но она сделала так, у меня было ощущение, что это был сумасшедший хайер. И когда она своими роскошными интонациями начала рассказывать про ее цель и приезд в эту страну, в этот город, и что она хочет здесь показать, я был сражен и покорен. И с тех пор я не познал ни одной женщины в вашем Итак, Андрей, достаточно ли иметь имиджмейкера? Или все-таки современному, как бы, современной культуре, современной жизни, современному потребителю нужен? Или, может быть, только настоящий секс, настоящая энергетика – и может забрать по-настоящему аудиторию? Я не думаю. Вы имеете рацию, потому что, на самом деле, такие секс-символы и есть Тими, як Дмитро сказав, за в житті. А камера або сцена робить фейерверк і щось надзвичайне з ними. Це правда. Я викладаю в театральному університеті Карпенка Карого, і ми вчимо студентів цього, цього мистецтва на майстерності актора. Вони знають, що треба якісь елементи робити, якісь акценти в ролі, щоб зіграти героя-коханця, або навіть в характерному персонажі дати оцю сексуальність, сексуальну енергію. І те слово, як. не перекладывается, на жаль, украинскую, а баяние. Скажіть мені, будь пожалуйста, Костя, можна тлічить поділку від настоящего, коли ти сам займаєшся сексом, то ти нормально відчуваєш сексуальні енергії і тебе вже не надуриш. Я Свами хочу повернути вас ближче все ж таки до мистецтва, до високого мистецтва, в якому розуміється Олексій Титеренко. І ви ніяким чином не даєте мені цього зробити, Олексіючку. Чому ви сидите мовчите? <гул homogeneous> Я не думаю, що сексуальність це сидіти і мовчати. Я було дуже смішно лічне переживання по поводу слов Кості. Мы вот с ним встречались на Венецианской биеннале. Лет пять назад вся эта выставка была на тему феминизма. Там две испанские mm -hmm. тети этим руководили. Все было такое. Феминизм, феминизм. Заходишь в главный зал, колоссальный арсенал. Там тоже mm -hmm. арсенал. И висит венецианская люстра. Метров, наверное, я не знаю, пять из женских прокладок. И так ты смотришь. И как-то это все, ну и что? Это нелепо и немного даже так... Вечером я устал от искусства. Сел на катер, поехал на остров Лидо, там пляж. Uh -huh. Было уже часов 9-10 вечера, уже темно, так я хотел искупаться. Ну, какое там купание, там мелкое песчаное мое такое. Метров 100 люди отходят, 200 от берега и занимаются там любовью. Это так красиво, это гораздо лучше, чем люстра из прокладок. Знаешь, там негр с китаянкой, это очень эстетично. Да, вот я ну, поддерживаю. Я, кстати, а умер. Умер. Это очень классно, между прочим, очень часто сейчас почему-то в литературе муссируется тема по поводу того, как негигиенично и как вредно заниматься в море. Я считаю, что это пишут люди, которые ни за никогда не занимались сексом в море, потому yeah. что другая это частина программы. На самом тоже наших гостей. Фантазует, дэвин будет заниматься сексом. Не треба фантазувати, а краще правду. Нет, Дим, Пражи. а знаешь Дим, знаешь, что я тебе хочу что? сказать: вот по поводу секса, как иногда секс мешает. Вот э, э, я, конечно, не могу никак э, здесь э, ну, конкурировать с такими метрами, но э, как бы там ни было но я. Вы не знакома с Тайсоном, госпожа Навики. А, я выпускаю, я пишу книги об истории моды, Это аудиокниги есть. И вот, ну, я сама пишу, сама начитываю. И вот так случилось, что на диске книги Владимира Кличко.